самому прекрасному, самому лучшему городу на Земле. К сожалению, не родному, но постепенно, все постепенно. Открыли границы. Смотрю на горизонт города Петрова, на то, как облака низкие разрывают ангел Петропавловской крепости. Город верности и неверности, застывший под серым небом свинцовым. И крики чаек над Финским, как сигналы проникновения. Я душу сковырну ножа острием, смотрю, как вытекает и смешивается с ледяной водой моей любовь. Почти не сон.